Что гремит, что к вам стучит? Что у вас на пороге? Что у вас на пороге? А на пороге у вас недоброжелатель, какая-то соперница, которая готова вас ужалить, сделать вам больно. Да, это ваш друг, который вы сами же и приручили, который находится возле вас, который хочет внимания постоянного от вас. Остерегайтесь друга, подруги. Да. Вам надо создать им или ей, или ему препятствие, вымести из своей жизни. Как это сделать? Отправить их в Луну. Оставить их в покое со своими тараканами в голове. Оставьте их. Живите своей жизнью, наслаждайтесь ею. Если вы семейный человек, оберегайте свое семейное гнездо от такого человека, который может принести вам не очень хорошее в вашу семью. Да. Этот человек находится и завидует вашей любви, вашему семейному счастью. Да, остерегайтесь. Да, крысы, мелкие воришки, которые хотят украсть это счастье. Но у них не получится. Да. У них это не получится. Но если вы их допустите в свою жизнь, то вы можете оказаться в болоте своей жизни. И вам тогда придется долго выходить. А если вы оградитесь, у вас будет достаток, удача, благополучие во всем. Вы будете выбирать, вы вольно выбирать то, что вам необходимо.